только встает солнышко, и мы отправляемся на прогулку в надежде, что все еще спят. И мы застанем их врасплох. Так, а вот это вот человеческая ошибка. Не надо сыпать продукты питания возле дороги. Потом удивляемся, почему зверушки на дорогу выскакивают. Вот так вот подходят, привыкают и пасутся возле дорог. Раз уж решились на такой шаг, то хотя бы сколько тут мешок. Но мешок можно было поглубже в лес отнести. Раз уж хотите порадовать зверушек, и сделать это максимально безопасно. Вот и рассвет. Солнышко поднимается. Словно пожар в лесу. Довольно сильный ветер. Как тут будет с записью звука, еще не знаю. Мы уже почти на месте. Начинаем погружение в лес. Там, наверное, еще тени. И все страшно. Но это даже интереснее. С утра много теней. Ветерок немножко помогает. Создает лишний шум. Зверюшкам слышно так же плохо, как и мне. Все везде скрипит, трещит. Не успел разобрать, где он тут хрюкал. То ли вот там слева, то ли там справа. Может, их там несколько. Потому что было два таких. Уик-уик. Тоже порыто. Будем пробовать потихоньку подходить куда-нибудь. Стараться не шуметь. Тут такой каждой кочке видится какой-нибудь звереныш. Сейчас уже начинает светать. Видно немного лучше.
чья-то норка. Сейчас, похоже, в ней никто не живет. По крайней мере, часто не бегают. А так это может быть как лисья, так и заячья. Рядом следов никаких нет, поэтому сложно сказать. Так вот вглядываешься в каждую тень. Чем там не кабан? Кабан не кабан. Нет, похоже, не кабан. Вот такие вот видны где-нибудь постоянно. Проскакала косуля. Пару раз мелькнула между деревьев. Больше пока никого не видно. Кто-то там хрустит. А эти лосиные клещи уже замучили. Лезут в глаза и уши. Если так случилось, что остались в лесу на ночь, неплохое место для костра в лесу. Вырванное с корнем дерево. Во-первых, здесь нет ветра. А немножко убрав листву, получите открытую землю. То есть это безопасно. Не спалите лес. Тепло будет отражаться от стенки. И, в принципе, ночь можно пережить. Еще и камни попадаются. Зверушки здесь бегали довольно часто. Все изрыто. А вот это, возможно, когда-нибудь станет янтарем. Древесная смола. Если попадет в определенную среду, так понимаю, ближе к морю, то кто знает, может через много веков получится янтарик. Интересно, температура плюсовая, а тут, похоже, морозик был. Белые замерзшие листья. Тут зверюшки бегают к водопою. Похоже, в канавке водичку пьют. Ну что, правило 2 часов сработало. Если никого не видел, то, скорее всего, уже шансов не будет. Солнце уже высоко. Если только на обратном пути кто-нибудь попадется. Но особо красться уже смысла нет. Так, тут, похоже, еще и лисичка бегала. Пройдусь по канавке, посмотрю еще какие следы. Может, какой медведь на водопой ходил. Такая интересная канавка.
Сейчас здесь воды практически нет. Но судя по меткам, вода поднимается довольно высоко. Если смотреть отсюда, то где-то на метр поднимается. Интересно, когда это весной, когда тает снег, или есть какие-нибудь родники, ручейки. Ладно, исследовать я ее не буду, потому что ноги уже мокрые. И пока что еще прохладно. Устали, замерзли и промокли. Хочется согреться. Костер штука хорошая. Нашли подходящее место с открытой землей. А тут вообще идеально на камушке. Но не так-то все просто. Даже при наличии спичек. Подбирать с земли, казалось бы, сухие ветки — занятие абсолютно бесполезное. Они насквозь пропитаны влагой. Тут какой-то выход веточки с таких вот засохших деревьев. Но, в принципе, тоже задача непростая. Все равно они сырые. Так что, если вы точно знаете, что хотя бы до утра есть шанс выбраться из леса, то лучше не спеша идти. Но если шансов нет, то можно попытаться. Но, в принципе, если с одной-двух попыток не получилось, то лучше оставить эту бесполезную затею и не тратить зря силы. Пока все это разгорится, чтобы дать вам тепло, вы наверняка устанете еще больше и окончательно замерзнете. Еще один неприятный момент. Даже сейчас всякие насекомыши уже улеглись вроде бы спать. Но как только почувствовали тепло, тут же появились комары. И до утра вас попросту закусают, так что выспаться вам не получится. Да и найти тут сухое место, чтобы прилечь или хотя бы порысесть как-то более-менее, вариант ненадежный. Ну а раз у нас тут что-то получилось, немножко погреемся и пойдем дальше. Не забудем закидать все это потом землей или по-пионерски. Но после себя костер обязательно надо затушить. Камушек штука хорошая. Еще бы парочку обложить вокруг. Нагреются и какое-то время будут давать тепло. Ну вот как-то так. Ну вот, погрелись и засыпем все песком. Нужно все тщательно затушить. Конечно, если вы хотите, чтобы вас спасли, можно устроить небольшой пожар на небольшой территории. Все равно нужно зачищать от травы, листьев, сухих веток. Иначе мало того, что вас не найдут, а если найдут, то уже слегка прожаренным.
И не забываем об угарном газе. В дыму легко задохнуться. Вот так вот. Тщательно все затушили. Закопали. И можно идти дальше. Кстати, камень хорошо нагрелся. Можно даже какое-то время еще возле него погреться. Ну вот как-то так. Шикарный трутовик. Хорошая пулочка из него получилась. Что, костер дает, конечно, согреться. Но как только от него отходите, сразу становится еще холоднее. Ну, подсушил брюки, что тоже хорошо. Надо выбираться. Ориентируемся по солнцу, пока оно есть. Должно быть где-то слева, спереди. Куда-то в ту сторону идем. Ну вот, поблуждали какой час и вышли к дороге. Заходили, солнце было справа сзади. Значит, к обеду оно уже где-то слева спереди, чтобы вернуться назад. Все зависит от времени года, конечно. Но такой заметный ориентир. В ясную погоду. На этом все. Всем пока-пока. До новых видео встреч.